Всех приветствую. Вот и мне выпала честь дать прогнозы на 15-16 тур на полях Политеха. Давайте, наверное, сразу начнем. Суббота, 9:00, Виктория, Импульс. Но я думаю, два равных соперника. Виктория в этом году штормит с результатами. Но я думаю, они на Импульс соберутся. Импульс, как обычно, рвется в тройку. На Импульсе я ставить не буду. С испугу там поставил 2 раза. Поставлю в этом матче 1-1. 10:00, Ермак, Тотем. Ну, Тотем рвется к чемпионству. Думаю, Иван не упустит в этом году шансов на чемпионство. Ну, Женя Хавторин обещал приехать и дать бой Тотему. Но все равно я думаю, что победа Тотема 3-1. Там Валера говорил. 11:00, Гараж, Орех. Ну, думаю, тут неравносильный соперник, если честно. Поставлю без всяких... Ну, если даже Кобин приедет за Орех, то все равно победа Гаража 4-1. 12:00, Калининский Централ, Партизан. Я Калининский Централ ни разу вообще не видел, но по результатам видно, что команда как бы маленько внизу таблицы. Ну а Партизан хороший крепкий коллектив, рвется к медалям. Думаю, победа Партизана тут безоговорочная 4-0. Дивергенция, Стутгарт. Ну здесь два, наверное, момента. Сколько забьет Стефаненко, если не приедут молодые ребята в селекции Алексея Воронова. И выпустят ли на поле капитан Дивергенции Безусенко и Джабанишвили. Ну, если приедут ребята молодые со школы смены Железногорской, то, я думаю, могут маленько пободаться. Но все равно Дивергенция, победа 3-1. ПРП «Жигули». Ну, тут Эдуард, наверное, должен уже прерывать серию из поражений. Но выиграть, наверное, не смогут. 2-2 поставлю на этот матч. Октоберфест, Вишневый пудинг. Я думаю, что это дерби Октябрьского района. Можно, наверное, так назвать. Там много людей, кто живет в Октябрьском районе. Ну и неизвестно, приедет ли Усков на матч. Тут тоже сложный вопрос. Но, думаю, наверное, все равно в Япу победа 2-1. 9:00, Крепкий Орех, Калининский Централ. Еще раз повторюсь, не видел вообще Калининский Централ ни разу. Но Крепкий Орех знаю, играю за них. Кобин, если приедет, то поставлю 1-1. Пудинг, Дивергенция. Ну тут тоже, наверное, если соберется Пудинг, и опять же повторюсь, если Усков приедет, то дадут бой. Ну, по идее, наверное, равные команды. Но все равно я поставлю на Дивергенцию 2-1. Тотем ПРП. Ну, у Эдуарда в субботу, наверное, прервется серия поражений. А в воскресенье она опять начнется. 5-0, победа Тотема. Импульс, Ермак. Вот это хороший матч, наверное, должен быть. На Импульс ставить не буду. Поставлю на 1-1. Гараж, Жигули. Ну, тут я думаю, что, наверное, Гараж не должен испытать никаких проблем. Победа Гаража 3-0. Партизан, Октоберфест. Ну, как я в 15-м туре в прогнозах говорил, Партизан очень крепкий коллектив и рвется к медалям. Думаю, наверное, тоже не должен проиграть. Победа Партизана 3-1. Ну и самый ожидаемый матч выходных, как в ММА, самый ожидаемый бой вечера. В чате 1000 сообщений по этому поводу. Сможет ли принять Владимир 2 передачи, если его будет опекать Кирилл. Стутгарт, Виктория. Ну, победа Виктории однозначная. Я думаю, со счетом 4-1 пусть будет. Думаю, зрители на этот матч соберутся, полные трибуны, и будут поддерживать своих любимых футболистов. Всем хороших выходных. Главное, без травм. Будьте здоровы. Вот и мне выпала честь дать прогнозы на 15-16 тур на полях Политеха.